Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олександр Лащенко. Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода і сьогоднішній гість Радіо Свобода, лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілів. Вітаємо вас у нашій студії. Багато є про що поговорити. Перше питання таке: ви не сидите, склавши руки, багато діяльності. На чому зосереджена зараз ваша діяльність? Внутрішні питання чи міжнародно, от як конгрес, який відбувся в Анкарі на початку серпня. Но, в центре внимания и все деятельность, конечно, направлена на деоккупацию Крыма, потому что если не будет этого, если мы не освободим Крым, то перспектив для нашего народа нет. Да, если Это... на ваш поле этом напрямку. уже вот пивтора прошло минуло. После так называемой крымской весны Путин, видите, что по Крыму, делает заявы, відповідні. Что удается сделать? На международном уровне? Знаете, вот э, советская власть перед развалом тоже вела себя так, как будто бы она еще простоит вечно. Ну, как говорят, понтуется человек. А в целом в состояние России, слава Богу, я никогда не думал, что буду радоваться тому, что в какой-то стране плохо. Но сейчас я вынужден радоваться, потому что эта страна оккупировала мою страну. Сейчас ситуация такова, что, я думаю, не так долго осталось этому режиму. Путинскому. Да, потому что санкции все-таки дают о себе знать. Просто такие экономические подсчеты. Они вот за год с лишним месяца оккупации в результате санкций потеряли где-то 156 миллиардов долларов. Это примерно треть за резервного запаса России. Если таким темпом пойдет, то остается еще два года с несколькими месяцами. Но я думаю, темпы будут нарастать, особенно если будут реализованы планы по полному эмбарго на закупку нефти и газа, а это основные валютные поступления России, то эти сроки значительно уменьшатся. Мы еще повернемся до Пана Путина. Что до внутренней ситуации вот э, в Украине, Створена посада урядового уповноваженного, так? В вопросах крымско-татарского народа вот одна из остальных решений Кабмину. Как <клев> вы оцениваете это решение? никто может объединять эту посаду? Собственно говоря, это была наша инициатива. Задача заключается в том, чтобы создать лоббистские группы по всему свету. В первую очередь в Северной Америке. Это охватывает Соединенные Штаты и Канаду. Мы направляем туда своего представителя. Они будут создавать там группу. Потом будем в Брюсселе, в других странах. Для того, чтобы Говорить о проблеме Крыма, потому что мы э, создается такое впечатление, что очень многие люди не осведомлены о том, что произошло и что в каком состоянии сейчас находится Крым. Я просматриваю вот в интернете на всех языках через Google по крайней мере понимаю смысл, о чем говорится. Во многих странах, особенно азиатских, там Таиланд, Вьетнам, там повторяется все, что говорит Москва. Такое представление, что будто бы жители Крыма там, сами так хотели этой оккупации, и сейчас они так счастливы, поэтому, дескать, никаких проблем нет. Не только страны вот Юго-Восточной Азии, но даже такие страны, скажем, Греция, Армения, Сербия, тоже повторяется вот эта вот пропаганда. В европейских странах очень много таких вот э, зомбированных людей. Раші туди завжди просматривают. Поэтому ми думаємо ввести очень таку хорошу роботу. Дивіться, справді, те, що ви зараз кажете, у Росії судять українського військовополоненого Надію Савченко. Великий розголос цього судового процесу. От прокурор оголосив термін, який би він хотів би, щоб суд, зрештою, присудив. Сенсова 23 роки за так званий нібито вчинений тероризм, Кольченку 12. Ці судові процеси центрі уваги змі, так чи інакше. Я вже прибуваю в Программа Вести, время, как бы, да, это очень хорошая передача. Я, ваша пропаганда отлично работает. Я верю, что большая часть населения России верит тому, что они говорят. То, что Путин самый молодец, на Украине фашисты, и Россия делает все правильно, враги. Очень, очень хорошая пропаганда, да. Но я также понимаю, что есть люди более умные, как вы, например, да, вот здесь власть дальше. Вы прекрасно понимаете, что нет никаких фашистов брали не закон, а ваши войска присутствуют на Донбассе. Даже я, находясь здесь, в тюрьме, знаю, что ваши войска присутствуют на Донбассе. У нас весь Израиль набит ополченцами, которые сюда отправляют, как героев на ваших танках с вашим оружием. Они там воюют, думают, что они здесь ждут, возвращаются с собой в боеприпасы, припасы, принимают на границе, дают им сроки. Они удивляются, как за что, мы же вроде герои нас сюда провожали, не понимая, что работает этот а то поезд в одну сторону. Але ж в Криму теж зазнають утиски в татарів, в анексованому Криму, так? А менше розголосу? Знаєте, от в Криму такое происходит. При всій повазі до Санцова, і Савченко, і до Кольченка. В Криму, да і вообще я в контексте этих судових процесів, такое происходит, как будто в этой країні взагалі законів нет. В Росії. Да. Вот, скажем, на днях допрашивали Ильмиумеру по событиям 92 -го года. Это вот когда крымские татары в ответ там на разгром ОМОНом и захват заложников 32 крымских татар разгромили Верховную Раду Крыма. Казалось бы, какое имеет отношение Россия к этим событиям? Мы тогда разобрались в Украине. Кстати говоря, власти тогда признали, что ОМОН превысил свои там полномочия. И ну, вот абсурд. С какой стати? А, ну, происходит. Или, скажем, сейчас арестован э, первый заместитель председателя Медлиса Ахтем ГОС, находится уже много месяцев в тюрьме, по обвинению событий событиях 26 февраля. То есть, до, ну, еще а до а... так называемого референдума, присоединения. То есть, э, это противоречит и внутреннему российскому законодательству. Ну на это наплевать. Э, Денис, можно... Ви сказали, за вашими даними після оцих подій, які ви зараз е, згадали, кінець е, зими минулого року, весна минулого року, так званий референдум. Е, скільки? 10 тисяч, за вашими даними кримських татар змушені були залишити свою батьківщину півострів? Точних даних ніхто не скаже, тому що точного немає. Це підсчета дані. 10 тисяч говорив Олдрих Андрюсик, уполномочений верхов... Верховного комісаріату по ділам біженців. В середине прошлого года. Сейчас говорят о цифре 21 в одном месте мелькает, а Крымсос говорит о 35 тысячах. Всего. Но вот, ну, имеется в виду не только крымский додар, а всего. Но... Из них где-то половина крымские татар, потому что больше всего давление на крымских татар. Можно сказать, до 10% того населения крымских татар, які мешкали на півострові до так званої Кримської весни. Ну, 10 10.000 это примерно 3%, если исходить из того, что у нас около 300.000. Это огромный, конечно, процент. Всё относичи мало. Но, но вообще-то выезд из Крыма не очень одобряется, особенно если это делегаты Курултая, члены Меджлиса. Потому что мы... Влада. Да, нет, нет, с нашей стороны а -а -а. и вообще со стороны народа. Потому что мы все время призываем, как бы тяжело вам не было, оставайтесь на родине. Ибо мы за возвращение на десятилетиями боролись. Переживем эту оккупацию. А что до тех крымских татар, как вы уже назвали, два прозвища, сколько сейчас спецсудов? судом? Заключение сейчас трое. Там один по событиям 26 февраля, а двое по 3 мая, когда они встречали меня. З вас встречали, да. Так? Незаконный переход кордона. Хотя в соответствии с международными нормами никакого кордона между Крымом и Украиной нет. Но против многих возбуждены уголовные дела, отпущены под э, подписку. Сколько кількість людей можно Ну, я думаю, 7-8 человек там есть, если не больше. Есть, на факты, когда кремских татар выкрадали, потом находили их вопрос. мертвыми. Вот это, Сколько вот таких людей? Ну, называют цифру 18 человек. Мы по фамильным и 13 знаем, но еще вот сведения о пяти других тоже есть. Это не только крымские татары, там еще трое других национальностей украинцы, полукрымские татары такие. Одним словом те, которые не согласны с оккупацией. Вот это вот выкрадывание, убийство людей. Это вот мы всегда сравниваем нынешний режим с советским режимом, но он еще хуже, потому что все таки ложится цей российский мы... оккупационный да. режим хуже хуже, причем ну, в советское время тоже были разные периоды, но это далеко не перестроечный период. Это вот примерно 37-е годы. Хотя Крымская татары из Радянского Союза, можно сказать, все народы пострадали. Чеченцы, ингуши, калмыки, але вы лишь под час прибудовы отримали возможность повернуться на Батьковщину. Все-таки те же чеченцы и ингуши при всей повазе за Хрущева. Да, ну, всегда говорят, что все пострадали, но не все были подвергнуты депортации и геноциду, поэтому в этом плане крымские татары, конечно, еще больше пострадали. И они десятилетиями боролись против этого режима. А сейчас этот режим вернулся. И почему что сейчас происходит и здействуется Россию, это тоже геноцид крымских татар? Ну, физического уничтожения нет. Есть, как и в период первой оккупации 1783 года, создание условий, которые вынуждают крымских татар покидать свою родину. Тогда что же, тоже не было вагонов, не было депортирован, но отнимали землю, там, надругались над их чувствами, и в результате Через несколько десятилетий після окупації Катерина і Криму кримські татари на своїй родині оказалися національним меньшем. Примірно те ж саме зараз. Тобто всі знають условия, обстановка страха, террора і вынуждает людей покинути. Деякі ваші побратими називають гібридний геноцид. Ви погоджуєтесь? Примерно так, да. Дивіться, важливий момент. Ви ще наприкінці лютого нинішнього року були, була інформація преси, закликали президента України Петра Порошенка. До блокады все-таки Крыма, так? Вы я... поддерживаете эту думку и сейчас? Я не употребляю этот термин. Это такое слово. Я не употребляю этот термин, не блокада это. Наоборот, я считаю, что передвижение людей с украинскими паспортами должно быть облегчено. Но другое дело, надо ли нам кормить оккупантов? Надо ли нам электричество туда подавать? Я не за то, чтобы они там голодали или там были без света. Но это обязанность оккупантов, пока эта территория находится под их юрисдикцией. Но не юрисдикция, а фактически под их властью. Я понимаю, что, скажем, доставка продуктов паромом там, или самолетами многократно дороже. Но почему мы должны беспокоиться о казне России? А лишь те же самые 300 тысяч ваших э, спевочизненков остаются в Крыму? В Крыму. Так, так вот, как раз таки, в первую очередь, вот эти 300 тысяч и те, которые сохраняют надежду на возвращение Крыма, все время возмущаются. И первые вопросы, которые они приезжают, говорят, до каких пор вы будете кормить оккупантов? То сами да, мы, говорят, мы выдержим. Вытримают. И, вы знаете, люди радуются, когда там выключают свет. Говорят, наконец-то Украина что-то начала делать. Она вспомнила о нас. А сейчас такое, знаете, вот если пойти на кордон армянск краснопироковск вот эти на, растянутые на многие километры фуры с продуктами, стройматериалами, в том числе щебень, цемент, который идет на строительство вот этих ракетных установок. Небольшое количество продуктов, потом перегружается на другие машины и отправляется дальше в Россию, потому что цены там еще выше. И вот эти люди, которые говорят, вот мы Беспокоимся о наших гражданах, которые в Крыму, чушь, лицемерие и ложь. Украинской политики в Да, можете. Не политики, в первую очередь, это вот те бизнесмены, которые на этом зарабатывают. Потому что даже после уплаты немалых там, взяток и украинским пограничникам, и российским, там получается большая маржа. Только вот эта мотивация. Они, они совершенно не думают ни о тех, которые там под оккупацией, и ни о суверенитете, территориальной целостности. Поэтому мы всегда настаиваем о том, что надо это прекратить. И Украина, и уластный оккупант России. Э, Резонансно была информация, российская пресса за любви пропагувала. Ни то. Почався процесс по моста этого, так? Богостраждального, через Керченскую протоку. Как вы это оцениваете? Я думаю, это блеф. Они вот это вот пропагандируют. Ну, там делается какая-то видимость. Но это, я думаю, нереально и неосуществимо пока. И тем более, это прямое нарушение нашей территориальной целостности. В конце концов, если там развернутся военные действия, мы имеем право разбомбить этот мост тоже. Я знаю, что это было поручено Ротенбергу. Так, так, э, с того самого Кооператива Озера да, Владимира Путина. На него Путином. сейчас наложены санкции, поэтому вряд ли они что-то это смогут сделать. Но пропагандистская кампания о том, что вот мы, дескать, сделаем мост, обеспечиваем всех, это для, так сказать, поддержания духа оккупанта, это делается. Нагадаю, что в этом студии Радио Свобода есть лидер крымского татарского народа Мустафа Джемилев. Вот же мы разглянули политику державы, что сделала аннексию Крыму. А теперь, все-таки, я попрошу вас поделить увагу самоукраинской украинской политике. Ви є депутатом Верховної Ради, ви один із чільних народних обранців у списку пропрезидентського блоку Петра Порошенка. Е, власник медіахолдингу Кримсько-Татарського телебачення ТР Ленур Іслямов, напевно, ви чудово знаєте цю людину. В одному з інтерв'ю заявив таку фразу. Я хочу вас поцікавити у вас, ви підтримуєте цю думку чи ні? Дослівна цитата. ми відстоїли і відстоюємо державність України, яка нас по суті кинула. Хоча кримсько-татарський народ не кинув. Украину, Кінець цитати пана Ви погоджуєтеся з цим? Да нет, не совсем. Сказать, что кинула. Ну, что имеется в виду? Надо было оказать вооруженные сопротивление там оккупантам. Но ведь от момента изгнания Януковича до оккупации был очень небольшой, да буквально несколько дней. Э, Небольшой промежуток. из того же митингу, за который сейчас Крымский Татар судят в Крыму, там же буквально наступного дня эти задания человеческие уже стали действовать. Я думаю, но ну, потом же после вот этих событий мы слушали нашего министра обороны, который рассказывал, в каком состоянии находится наша Терри, армия. Там оказалось, с его слов, по крайней мере, что боеспособными там на тот момент были всего во всей Украине около 6 тысяч военнослужащих. Это против такой огромной громады. И кроме того, мы же прекрасно знаем, что все военное ведомство, разведка, СБУ, Министерство внутренних дел были насквозь инфильтрованы российской разведкой. И даже если бы были, оказали сопротивление вооруженное, Тими силами, які у нас є, результат був би бы тобто. Тільки було б проліті крові більшої. Поэтому сказати, кинули я це не можу. Такі вже через півтора року є і критика на адресу збройних сил України в плані боєготовності, але навіть противники візують, нинішня українська армія це не та, яка була. Навесні минулого року не речі. І от зараз розглядається одна з пропозицій створення мусульманського батальйону Криму у лавах Збройних сил України. У Генштабі, речник Генштабу Владислав Селезньов, сказав, що ну, не передбачається створення за національною так би мовити, ознакою певних військових підрозділів. Так? Все ж таки просувається ця ідея чи ні? Створення батальйону? Ми обсуждали з головною командуючим України. нашли полное согласие. А Селезнева, видимо, много чего еще и не знает. А, логика есть тут такая, потому что есть же в конце концов особенности мусульман, военнослужащих. Они не употребляют свинину, что для них отдельно готовит тех частях, которых они служат. Или, скажем, вводится институт капелланов, что их тоже должен обслуживать православный священник. Потом языковая среда. Мы заинтересованы в том, чтобы они сохраняли... Крымские батальоны не спиртного? Да. Даже это же боговый При всей базе Добровольцевой Украины а, вот проблема это, есть. Это очень важный вопрос, потому что очень чувствуют себя они дискомфортно, когда там вокруг пьют. И, кроме того, мы имеем в виду их дислоцировать в Херсонской области, где уже проживает около 10 тысяч крымских татар и турок. Идется не про зону боевых действий на Донбассе, так я понимаю? Нет, имеется в виду именно как раз таки на границе с Крымом. Там, в этом во-первых, это будет усиление украинской присутствия в не очень обеспеченном регионе, как Херсонская область. Там тоже сейчас они очень под большим влиянием российской пропаганды, и уже там эти листовки, ХНР там или еще такое. И второе, они сохраняют свою там, скажем, языковую среду, создается возможность там хотя бы временных школ и других э, инфраструктур создавать. И самое главное, после деоккупации им легче будет возвращаться вместе со своим батальоном на свою историческую родину. То тобто головнокомандович Збройных сил Украины поддерживает вас в этом? В этом да. В принципе согласились, но там есть еще детали. Мы же это хотим решить в комплексе. Одновременно решить вопрос о размещении вынужденных переселенцев на границе ближе к Крыму. А то они сейчас разбросаны по всей Украине, преимущественно там в западных областях Украины, Львовской, Тернопольской. И, а это предусматривает там, жилье, инфраструктуру, привлечение инвестиций. Как раз мы об этом говорили на Всемирном конгрессе Крымских татар. Бангари. В Анкаре тоже, да. Говорили о возможности привлечения турецких инвестиций. Чтобы не только решить проблемы крымских татар, но и способствовать развитию вот этого Президент региона. Президент встречался, поддерживал? Підтримує цю ідею. Справді? Розуміється, але він говорить, якщо це буде согласовано з руководством України. Це чітка така позиція, тому здесь проблем немає. Час наша розмови спливає. М -м -м, якщо ви погодитеся дати відповідь на таке запитання, 2 вересня цього року Верховний суд Російської Федерації має розглянути операційну скаргу на вирок. Вашому синові хайсеру заслужено до п'яти років в'язнення, в Краснодарі, в Росії. Якісь новини можете повідомити можливий прогрес у цьому і можливо, все таки, щоб хайсер повернувся в Україну? Требування європейського суду по правам чоловіка, требування російського законодавства, українського законодавства, щоб він був немедленно екстрадіровано в Україну. Київ звернувся з цієї вимоги да, до Москви. Важливо звернути усвід... ніякого відповіді немає. Розраховують на те, що вони будуть соблюдати особоні. Я думаю, що вони будуть його продовжувати держати. заложником. У вас бы дай каких с своим сыном ехать? Никакого звездка нет, и матери тоже свидания не дают, но я думаю, после вот этого апелляционного суда все-таки они рассчитывают получить свидание. А я никак не могу, потому что я не умею въезда на территорию России. А он содержится в Краснодарском процессе. Собостание вам колы удалось поспоковаться с Хайсаром? Один раз по телефону, когда он еще был в Крыму. А больше... Нет. Это уже понадреки, так ну, полтора года. Полтора Ну і знову ж таки Володимир Путін, як я обіцяв, повернемося до цього візиту президента Росії на територію окупованої Росією ж Криму. Він сказав, що Україна, мовляв, винувати в ескалації на Донбасі. І Також Володимир Путін, котре заявив, що майбутнє окуповано Криму визначили самі кримчани. Досів на цитатах. К сожалению, ми сьогодні наблюдаємо ту ескалацію, і війна за це не лежить на, на ополченні Донбаса, а на, на противоположній стороні. Надеюсь, что до открытых, прямых, крупномасштабных столкновений дело не дойдет. Что касается соглашения Минск-2, полагаю, что никакой другой альтернативы для урегулирования ситуации нет. И в конечном итоге, безусловно, мир восторжествует. Наша задача в том, чтобы минимизировать потери, с которыми мы придем к этому миру. Будущее Крыма определили люди, которые живут на этой территории. Они проголосовали за воссоединение с Россией. Все. Точку. ви мали змогу доволі унікальну для українських діячів, особисто поспілкуватися з Володимиром Путіним в березні минулого року по телефону. Тривала була розмова. Я так вам поставлю запитання. Якби у вас була можливість зараз з Путіним поспілкуватися, ви б погодилися на це чи ні? І друге, якби погодилися, що ви йому сказали? Я б, мабуть, сказав теж, що і говорив тоді. Я йому одразу тоді сказав, коли він мені говорив, давайте подождем 4 дні, визначиться... сами крымчане, или нет, я вам сказал, не крымчане, крымский народ, вот такой вот термин у него был. Я когда ему сказал, что этот референдум никто признавать не будет, какой же это референдум под дулами автоматов? И самое лучшее, конечно, в первую очередь, если вы хотите как-то оказывать нам помощь, а он об этом говорил, что решить все наши проблемы, что мы вообще будем Прежде счастливы в России, да, я говорил, окажите первую помощь и выведите свои войска с нашей территории. А какой форме будете оказывать помощь, э, надо садиться с нашим руководством за один стол. А это возможно только тогда, когда вы выведете свои войска. Примерно то же самое я бы это сказал. И я бы еще добавил, что никто никогда ни одна страна не смогла бы нанести России такого ущерба, который он нанес своими действиями. Сам Путин. Сам Путин. Я вам очень дякую. Это да. весь час, что у нас был сегодня на разговоре с лидером крымско татарского народа Мустафой Джемилевым. Дякую, что вы пришли до нас. Бажаю вам успеху в том, что вы делаете. Привет, эфир Александр Лаченко. Дякую вам, друзья, за внимание.